У меня заскрипели подшипники в руле, поэтому сейчас мы будем все это дело разбирать, смотреть их, смазывать и ставить все это обратно. Разобрать можно максимально весь перед, а можно по-хитрому, не вытаскивая перья. Но мы это поняли, уже вытащив одно перо. Вот такое состояние у меня верхнего подшипника. Смазывала их, наверное, прошлым летом или осенью. На нижнем смазке примерно столько же. Хорошенько промываем оба в бензине. Нижний остается стоять на штоке, и так мыть, конечно, очень неудобно, но как-то это надо сделать. Со штока тоже удаляю грязь, но оставляю немного незамаранной смазки. В первый раз буду использовать рубин. По отзывам, хорошая смазка, влагостойкая и долго не вымывается. Обильно наносим ее на оба подшипника, стараясь максимально наполнить его внутри. Далее идет очень нудный момент сборки. Главное вспомнить, где, что и как стояло. Во второй раз процесс, конечно, идет проще и быстрее, чем это было у нас в первый. Ну все, руль собрали, скрипов нету.